Так, тихо, тихо. Спугнешь. Смотри, поплавок дернулся. Или показалось. Эх. Будильник 4 утра, встаем как по тревоге. Жена бормочет во сне: куда вы, боги? А мы не боги, мы добытчики, мы рыбаки. Надели старые бушлаты, взяли рюкзаки. Копали червей вчера за гаражами всем двором. Серега взял опарыша, а Витя взял ром. Погрузились в Ниву, поехали в туман. У каждого в душе проснулся маленький шаман.